14.55, третий раздел, пояснение блок 55. Пояснение, что такое блок -пост? Не из места, а из района. То есть единственные законные блокпосты у нас находится на западной Украине. Где мы выезжаем за пределы зоны военного статуса. Это не особисты, это написано в бумагу За постановление админа 14, давайте откроем, мне не сложно. 1455 э, Патруль, ПДД. не Патруль. Только, только, только сегодня... Я себя снимаю, 34-я Конституция. Я себя снимаю. Себя я могу снимать. Я не снимаю, что у вас происходит. Все. Она на меня и направлена. Вот, как раз линза направлена тупо на меня. И картинка мониторила моя рука. Э, 1455 Поезд. В термины вживаются в таком значении. Вот поселений контрольно пропускный пункт, какие за решением командования тем временем на входе-выходе, въезде-выезде на территорию, с территории, где введен военный стан. Я выехал с территории, где нет военного статуса, или заезжаю в территорию, где нет военного статуса. На всей территории Украины, кроме Закарпатской области. Правильно? и я остановил. На знак стоп я остановился. Дальше, кто меня остановил? Кто имеет право меня останавливать? Он налажен на А, пожалуйста, кто по налажен на особо? Пожалуйста, покажи свое это, удостоверение, свою полномочку. Так вы меня не останавливали, вы здесь пришли. Не останавливали. Но это по свечению полноважено, да? по, по О том, что к этому документу еще нужен ваш документ, заверяющий личность. И наказ комендантов якому вы Писании Ну, допустим, предположим, не буду перечитывать, почитайте, поверю. И наказ коменданта, якому вы вписаны. А документы на цей блокпост. Ну вот так вот справляюсь в цей терроризме. Мы же живем в правовом правовом государстве. Не Нет, не могу. У меня есть вся третья статья Конституции, которая дает мне право не свидетельствовать против себя и своих близких. Ну, а вам еще никто не побудет, так а поясним. что мне показывать надо? На каком основании? На что надо показывать? Вы на Нет нету наказа коменданта. Так это его личный документ, это не наказ коменданта, в котором есть перечень особ, которые вы не будете на этом блокпосту и документы на ТИБЛО пост. у вас есть документы? Ну, вы военные или что-то? Ну, это мое право, я оставлю его при себе. Помолчу. Что третье? Хорошо, а кто тогда может проверить, кроме нас? Кому есть дело до ваших документов, кроме нас? Э, на законных основаниях, без вопросов. Без вопросов. Хорошо. Кто Правильно, меня остановил? У вы, что кто меня остановил? Ну, ну, так не бывает. Тут один остановился. Я остановился на, знак, на знак, стоп, контроль, стоп, стоп, как положено. Это, это хорошо, попадание. это хорошо. У вас есть вообще военные документы? Может быть. Вы уставали на учет где-то? Вы обязаны были встать на учет? 63-я статья Это хорошо, это, это, хорошо, что 63-я. Угу. У вас вообще есть документы? хоть какие-то? Хоть какие-то, конечно, есть. Ну, так покажите удостоверяющие хотя бы личность. Для чего? Для того, мы не знаем, мы вообще о вас ничего не знаем. Еще вот сели на машину, приехали. я вас, вас ничего не знаю. Я могу точно такую же. Да я тоже могу одеть форму, то не есть вообще никакая проблема. так что вы военный что ли? Покажите документы, что вы военные, едете себе дальше. Конечно, конечно. Что мне нужно тут остановить? Кто может проверять документы? Кто может останавливать транспортное средство? Так я не знаю, меня, мне приходит говорят, покажите документы, покажите документы. Может, мне каждому прохожему их показывать, кто Есть наказ коменданта, должны быть прописаны. Ну так понятное дело, что это ваши, это внутренние приказы. Так же самое, как есть для нас пола внутренние приказы, которые мы не видим. Но они как бы и на нас не распространяются, потому что это ваши внутренние приказы. Приказы начальства не обсуждаются, я это понимаю прекрасно. Вам дали задачу, вы выполняете. То, что есть закон, вам фиолетово, как бы, потому что у вас есть ваша непосредственная команда. Так вот. Да, да, на въезде-выезде с территории В... Е введення військового устава. На трассе Ведена. Ну, вот граждан, я ну, так правильно, значит, я не пересекаю нигде границу, здесь во, границу, где введен воен. Можно на... на конечно, одесса? конечно, где ваши документы? Вы просто покажите ваши документы. Зачем? Все хорошо, что вы говорите. Зачем? На основании там, чего? Нам необходимо убедиться, если вы на учете или нет вас на учете. Порушник вы или не порушник. Ну, наверное, если бы я был порушен. Как порушник? же вы вас проверить? Так я тоже сейчас сяду, закроюсь в машине, сяду... Все, я не закрылся, я, открылся, я открылся, открыл окно, стою с вами, все. сижу с вами, общаюсь. Хорошо, хорошо. пожалуйста, предъявите ваши документы. Еще раз говорю, 63 53. 95 Хорошо, предъявите, значит... коменданта, где вы вписаны, без вопросов. Приказ, наказ коменданта, где вы вписаны, документы на блокпост. Показываю вам все, что вы хотите. Ну вот так это работает, ну что я могу сделать. <таспорядок> я вам документ показал, что Хорошо, <таспорядок> вам <дня>. я поехал. <таспорядок>